мы ну, вот военные такие. Мы едем ну, защищать Россию. Все, кто там находится, все расходный материал. Что ж вы все молчите -то? И я единственный начал защищать этих бойцов. Как будто я не знаю, как будто я какой-то враг народа. Медики меня игнорируют, тянут время. Герой награждается, виновные наказываются. Назвати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як виглядає переможний наступ і що таке на четвертий рік повномасштабної війни російські СВОшники. Але перед тим як почути все найцікавіше, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Звісно, коментуйте все почути і побачити. Судячи з цього, якась кількість російських е СВОшників думали, що українські фронти це щось дуже схоже на п'ятизіркові готелі в Туреччині з Басіком і сів'ю. А виявилося, що все набагато гірше. Е СВОшник скаржиться, що їдуть, нібито захищати Росію, але умови на фронті просто ніякі: сплять на підлозі, вікна із гратами довкола каліки без ніг. Ну, це, власне, до наших улюблених калічних полків. І Із полам... поламаними кістками комфорту нуль. Зачекайте. Але ж ви ж захищаєте Росію від НАТО та Україна. Якщо Україна та НАТО коли-небудь нападе, то у вас і того не буде. А з іншого боку, ми безліч разів показували середньостатистичне російське житло. І щось мені підказує, що сон на підлозі, вікна із гратами, а довкола каліки без ніг це ще не найгірший варіант. Де могли бы опинитися Россия. Мы вот военные такие. Мы на войну едем защищать Россию. Это мы вот так спим. Вот это наш постельные. Вот на ИСО. Это наши постельные принадлежности. Мы на них спим. Вот. Посмотрите, пожалуйста. Это вот. Одно. Вот еще человек без ноги лежит. В таких условиях? Вот с ногой тоже лежит человек. А это вот решетки у нас на дверях. Вот стоїть суко человек. а это вот ми воду п'ємо. Вот смотрите, сколько у нас води. Много. Вообще прям много. Дальше. Это вот у нас. Это у нас туалет. Щось так кучно пішло, оптимістичних новин з фронту. Правда, СВОшники доносять нам якусь геть іншу істину, не схожу на ту, яку оспівує Сіманін чи Соловйо. Російський солдат розкриває правду, каже у Міноборони Хаос. Ну допустимо, ми це знали із перших днів повномасштабної війни. Своїх кидають на забій, командири дають злочинні накази, не займаються евакуацією, а потім називають дезертирами. Ну, здається, все класично. Ми тисячу разів говорили, що Росія це така країна, яка завжди кине своїх. Тож, власне, чого дивуватись? При тому кине двічі. Якщо раптом після поранення ви вижили, то навіть каліками вас все одно відправлять на штурми. Бабки торгують гуманітаркою, завищуючи ціни на рації і телефони. Та там, тобто виходить, що самі ж росіяни. Наживаються на своїх СВОшниках, які пішли захищати Росію. Ну, поки що, все логічно. Сам російський солдат знає винних, але його хочуть дискредитувати. У школі Вагнера бійці берегли, каже, а тут всі розхідний матеріал. Це ж треба таке. Що покидька привожена, якщо і згадують, то тільки зі знаком плюс. Ну що ж, ми подивимося з чим все закінчиться. Або безмолвно всі будуть йти і помирати, або, можливо, бунт почнеться саме із російської армії. Друзі, всіх приветствую! Канал на связи. В общем, буду краток. і об'єктиві. В общем, входить інформація о те, що я предатель, про те, що я покинув страну. Вот. А дане. на данную новость есть у меня объяснение. На каждое слово, которое там написано, у меня есть два слова. Сейчас я пока не могу дать вам полностью объяснение по этому поводу. Я выдерживаю паузу. Жду. Чего жду, то расскажу вам потом. Вот. И хочу сообщить вам одно, что я не предатель Родины. Это сто процентов. Я считаю, знаете, кто такой предатель Родины? Это тот, кто поднял оружие на своего бойца, Поднял оружие против своего сограждана. Я считаю, это те сука, предатели, которых наших пацанов на убой гонят пачками. Кто у них бабки помогает. А вот. благоустраивает свою жизнь, делают ее прекрасно вот Они, сука, предатели. Кто гуманитарной помощью будет нам? в Донецкой народной республике, вот и их считаю предателями. Кто... Цены завышают на все необходимое для ведения боевых действий. Вы сами знаете, что такое. Самая важная вещь. Это телефоны, рации, пауэрбанки, генераторы и так далее. Все космических денег стоит. И самое главное, предатель это тот, который убил своего сограждан, сослуживца, брата, товарища. Ко мне не относится ни одно. Из этих. Но я знаю, кто этим занимался Понимаете И от того, что я знаю Им всем не нравится Понимаете И из-за этого они пытаются Меня постоянно дискредитировать Помните то наше умершее видео Которое я выкладывал Когда я рассказывал, что командир Отправляет бойцов И отдают им преступные приказы А после этого их не эвакуируют оставляют и гнить в поле, подают их в Сочи. Родным доказывают, приходят домой стучаться и говорят, ваш сын дезертир, ты блин. Как тебе вообще хватает совести прийти к родным и близким и сказать такие вещи, когда парень лежит там, гниет. И его просто, ну то, не могут достать или не хотят доставать. Особенно система нынешнего Министерства обороны, Ведение боевых действий устроено так, что все, тут там находится, все расходный материал. Понимаете? А я пошел со школы Вагнера, понимаете? Где меня командиры, уважаемые командиры, боевые командиры ЧВК Вагнер научили, что каждого бойца нужно вытащить оттуда. А если он ранен, тем более на этом боевом братстве все и построено. Каждый боец заботится не только о своей жизни и не только о своем желудке, а о своего брата. Но ну, когда я пришел с этим намерением Министерства обороны, там почему-то су... оказалось все наоборот. Там вообще на всех, понимаете? Вы это каждый день наблюдаете в интернете. Всякие пасты разные, новости читаете. Когда вам родные звонят и говорят, у меня проблемы, меня хотят обнулить. Из меня бабки вымогают Что ж вы все молчите -то? И я единственный начал защищать этих бойцов Что не понравилось Кстати, некоторым силовым структурам Про это все И о данной ситуации Я вам расскажу позже Дайте мне собраться с мыслями Ой, хоча про який бунт я кажу. Ну, звісно, їх всіх обнулять. Звісно, їх всіх б'ють, і ніхто не повернеться назад. Он СБОшник благає і каже: допоможіть мені, хочуть обнулити як ворога. Тобто втеча, протидія. Першим стріляти по тим, хто хоче тебе обнулити, тобі не приходять в голову такі банальні варіанти, які знаходяться на поверхні. Другий звошник додає, поранених кидають на передок, щоб обнулити. Колику никому не потребны, потому что мед до не имеет. Слушайте, не так? Треба говорить общедоступный. Слушайте, существует множество известных программ. Хочу жить и не только. Целая система по сдаче в плен. Если вы точно знаете, что вас хотят обнулить, если вы точно знаете, что вас отправляют на убой, сдавайтесь в плен. Поверьте, в Украине вам, к сожалению, для нас будет намного лучше, чем в России. Я подтверждаю свои слова официально. Я не знаю, что со мной будет. Помогите, пожалуйста. Просто помогите. Я в безысходности. Просто вот сказали обнулят. Просто дали приказ обнулить. Как будто я не знаю, как будто я какой-то враг народа. Я Прохоров Максим Сергеевич, 26.11.88 года рождения. Нахожусь за ленточкой в батальоне. Батальоновские медики меня направили в госпиталь. Мне там дали направление на операцию. Привез, дал им направление в данной ситуации. Батальоновские медики меня игнорируют. Тянуто время. Прошу вас в этом разобраться и принять меры. Ну и самый час шукаты вынных. Соловьев. В гніві рве на собі сорочку, каже, рік минув від вторгнення в Курську область. Здається, щось він зарано святкує цю річницю, тому що це ближче до серпня треба робити. Але він каже, що хто ж винен? В тому, що Збройні Сили України змогли зайти на територію Російської Федерації. Мовляв, треба шукати винних, звісно. Ворог підступний, але ж є одне але. Але коли дадуть аналіз, хто ігнорував розвідку, хто віддавав накази, куди дівся ресурс? хто командир і де його відповідальність? Здається, лапці Аладінами заявив чи ні, чи мені тільки здається. Цивільна влада, фортифікації, все під питанням. І обіцяє, що героїв нагородять, винних покарають і все розпишуть по хвилину. А мені хочеться сказати не, я завжди. Перекидає стрілки на Путіна, але сьогодні я би зупинилась на Соловйові. А це не ти розповідав про те, що ми тільки бров бровнімемо в сторону України. А це хіба не ми дезертири? Це не в нас щоденно сиплеться фронт, в нас нікому воювати, у вас зброї аналогів нет, Тисячі й тисячі воєнних героїв рвуться наступати на територію України. Це ж ти розповідав про те, що ми нікчемні нічого не здатні робити. СТБ слушали российские покидьки и прикордонники, разведники, Генштаб, и думали, ну конечно. Господи, ну какие украинцы? крипто могут зайти на территорию России. Никто никогда не нападал, не переходил границу ядерной страны. Тут -ту -ту. А тут раз, и все обесрались. Тоже дается, что простоисты нам говорить про то, что починать пошук винних завжди треба из себя. Вот сейчас уже скоро будет ровно год, да? ну, там, через месяц, с начала вторжения в Курскую область. А кто виноват? Ну да, понятно, враг силен и коварен, все ясно. А когда-то будет дан жесточайший анализ? Жесточайший. Почему это произошло? Когда поступали данные разведки? Кто их принимал? Кому передавал? Почему были приняты такие решения? Кто и как, почему? Распорядился выделенными материально-техническими средствами людскими ресурсами. Когда было принято решение? Чья это была зона ответственности? Кто командир? Какую он понес личную ответственность? Как действовали гражданские власти? Действительно, что происходило с фортификационными сооружениями? Какие сооружения возводились инженерными войсками? Какие гражданскими службами? Какие именно? Какие компании были увлечены? Какие деньги затрачивались? То есть на каждый этот вопрос должны быть даны ответы. И вот, надеюсь, это время придет, когда поминутно будет расписано, что произошло, почему произошло, куда пошла информация, почему не было ответа. И исходя из этого, все четко, просто и ясно решается. Герой награждается, виновные наказываются. И трошки про зрадников. Або про тех, кому байдуже. Або про тех, кто ждуны и чекав Россию. Не знаю, байдуже. Просто без оценок. У Бабасні тітка не отримала виплату за аварійну квартиру. Влада вважає її придатною до житла для життя. Ну тому що серйозно, навіть українські розвалини після бойових дій вони справді виглядають часто краще, аніж середньостатистичне російське житло. Я не втомлююсь це повторювати і показувати. Сама тітка каже, що пенсія пів 15,5 тисяч рублів. Тож вона питає, куди і діватися? Місто зруйноване. А журналістка маніпулятивно вставляє кадри, вибили двері, вікна, але хто винен? Воно не уточнює. Хто вибив двері, вікна? Що значить їй нікуди діватись? Так ти ж обрала цю сторону. Ти пішла до росіян, ти змирилася із окупацією, захопленням свого міста. То що? Це Україна мала би тобі щось виплатити? Чи велике питання: а чи потрібна ти Росії? Выплату за квартиру в Попасной не получила, ее не признают аварийной. А жить там невозможно, город разрушен. Женщина живет на пенсию, почти 15 с половиной тысяч. Куда мне деваться? Куда нам всем деваться попаснянам? Как... Куда? Житие номер один Далевского университета. Сегодня здесь живут шесть семей из Попасной и одна из рубежного. Живут больше года после тяжелого периода жизни. Казалось бы, все не думали, что проблемы позади. Но сегодня они боятся оказаться на улице из-за выселения. Валентина Проценко живет одна уроженка Попасной пережила военные действия. Видела свой город в руинах, переезд двумя пакетами и прошла скитание по общежитиям. Здесь живет с апреля прошлого года, но стереть кошмар прошлого из памяти не удается. Терпели ужас, окна выбиты, дверь выбили. Недавно всем жителям общежития сообщили о том, что вскоре будет выселение. Всех, кто не имеет никакого отношения к вузу. Выплату за квартиру в попасной не получила. Ее не признают аварийной, а жить там невозможно. Город разрушен. Понимаю. Я не ничего. Все уничтожили. Пока я на пенсию, даже в город. полностью. Женщина живет на пенсию почти 15 с половиной тысяч. Я не могу снимать квартиру. Я, ну, о том, что купить где-то, разговора быть не может. И половина пенсии уходит на эти лекарства. Куда мне деваться? Куда нам всем деваться по паснянам? Куда? Вот туда. На улицу я не знаю, что делать. У людей появился страх снова оказаться бездомными. Многие уже собирают вещи. Мешки вот собираем. Еще это будет не, один, не, один, не два мешка, наверное, штук 15 еще будет. Вещи собраны, а идти некуда. В отчаянии все Волокподольские из Киева. Участник обмена пленными в 2019 году. Я был в 16 году арестован. Три года сидел до 19 в тюрьме. И там у нас своя была подпольная ячейка. На сегодняшний день я инженер. Ну, у меня оклад 19 тысяч, жилье минимальное 25 на съем. То есть, ну, никак. Сегодня здесь проживают более 50 человек. Но эти стены не входят в перечень пунктов временного размещения, которые указаны в приложении к распоряжению главы ЛНР за 2022 год. Это общежитие медицинского университета. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачення. І не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і всю команду youtube каналу Кубанова Лайф. Всі реквізити для фінансової допомоги, які завжди в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!